Уже прес-конференція після матчу по Україні з Розою. Ви, як начальник будівельних Київ. І перша пряма мова від граця-будівельника Віталія Зотова. Віталій, сьогодні рівна гра. І що, що по-перше, не вдалося вашій команді, будівельнику, сьогодні показати? Я думаю, все залежить від двох факторів. Це недонастрой нашої команди і наша погана гра сьогодні в захисті. играли плохо в защите, собрались четверть четверти. за четверть, показали хорошую защиту, от этого всего лишь пропустили 9 очков. По приезду мы поработаем над ошибками и будем настраиваться только на победу. А на да вашу думку, каким суперником у одни 8 для вас я пока Кремль получил? Сильный, не сильный? Уже с ними играли до этого, у них дома уверенно выиграли. Сегодня просто они не настроились. Я думаю, эту команду мы выигрывать уверенно, даже на выезде. Просто сегодня настроились и сыграли так. Спасибо. Ну и тренер гостей, будивельник Киев, Евгений Викторович Мурзин. Евгений Викторович, скажите, пожалуйста, чи важко переналаштовываться с матчей в Суперлиге, у вас был непростой матч с Дмитровским Днепром ну, а на матче? Да, я понял. Лично для меня это разницы особо нет, чемпионат Украины или Кубок. Настраивал ребят на серьезную борьбу. Готовились. Очень плохо начали. Проигрывали 35 минут. 35 минут проигрывали. Очень хороший настрой был у команды Каминчук. Очень много у них получалось. И очень мало мячей залетело. В отличие от нашей команды. По нашей команде могу сказать, что плохая реализация. 66 очков за матч забить, это, я считаю, для нашей команды это мало. И плохая реализация, в первую очередь, и из-под кольца очень много намазали, и трехочковые свободные. Поэтому такой результат. Скажите, пожалуйста, чи а вы уважаете, что си этой паре все вырешено за долги и далее Вот только победа, поэтому мы будем биться за победу. И каждая игра, она не похожа на предыдущую, поэтому я думаю, что я смогу настроить ребят на ответный матч. Отже, коментарі після гри представники Андрій та Гай, І перше запитання до Андрія Кожеметова. Андрій все ж таки, чого не в команді, а тут перемогти в цій? Навірно хотіли трохи Чуть-чуть спокоюся, концентрації. Чистячкова – Часть очков, это очень сильная команда, и я считаю, это это очень хорошо показать в защите. Но все же чуть-чуть в конце не хотела. Концентрация, с какой А удивительный лидер, гензлидер, в принципе, с какого, насколько это просто надо сеять в ну, На лидеров чемпионата всегда по особенно… нужно сыграть по-своему, ответственно, что? с полной отдачей. На них особо, когда ты слышишь будильник, то особо настраиваться не надо, настрой происходит сам по себе. Спасибо. А главный тренер команды БК Кремль Пенчу пересагай про пиццу первого матча, который он призвал на 8 финалу. Ну, Чесно, ми вже в бульварі ті чекати, чекати перемог, чекати такого вторичного завершення, чого цього разу що команда не доканцювала. Чого не вистачило і не доканцювала? Ну обратите внимание, то, что по всій игрі на протяжении всієї гри ми пропустили в першу, вторую, в третьей, четвертий пошту. В четвертуй-четверть пропустили от будильника 18. Да? То есть примерно одинаково. Ровно играли по защите. Не было явных провалов. Но, ну, к сожалению, в этот раз нам не хватило вот именно что хладнокровия и твердости руки в атаке. Здесь, к сожалению, вот еще один потенциал нашей команды, когда мы и этот момент подтянем, я думаю, будет победа. я не могу так сказать. Это не в моих правилах кого-то выделять, ставить в образца и так далее. Здесь играют все команды. И результат работают все вместе. Те, кто находится на площадке, и те, кто сидят на скамеечке. Я не могу никого выделить. Я в раздевалке похвалил ребят за игру и самоотдачу. И я считаю, что здесь как выигрывает, так и Сберегается интрига, она всегда сберегается, потому что баскетбол есть баскетбол и играет на выезде, либо дома. Я считаю, что здесь одинаково может как выиграть, так и проиграть любая команда. Алексей Ильич, ну приветствую вас в городе кремень я для, родном для вас в городе, вы тут потренировали много, юношеские команды и вот посмотрели матч Суперлиги, игра против лидера Будивельника, а вернее Кубка Украины, но ну, участников Суперлиги. На ваш взгляд, э, ну, на ваш взгляд, чего сегодня не хватило команде БК Кремень, чтобы выиграть эту игру? Во-первых, хочу поздравить город с таким баскетболом, шикарный баскетбол конечно, испытываю двойственное чувство. Такой баскетбол классный. Конечно, в таком зале, видно, изменили зал, все, но, конечно, город заслуживает настоящего дворца, потому что притащили сюда баскетбол высокого уровня. И я, как любитель баскетбола, сегодня получил действительно эстетического удовольствия. Поэтому, конечно, хотелось бы, хотелось бы победы, потому что я слежу за каждым матчем по интернету и понимаю, что сейчас психологической команде тяжело. Несколько игр проиграли в равной борьбе. Сегодня команда абсолютно заслужила победу. Ну, конечно, решил, на мой взгляд, решила индивидуальное мастерство черного игрока, будивельника, фамилия как его. Да, то есть в нужный момент взял на себя инициативу, забил 8 очков подряд. Ребята здорово боролись, но, ну, конечно, нет такого канисимов, большому сожалению, но они не валяются на дороге, это штучный товар. Ну и Дроздова, конечно, отмечу, возрастной парень, но показывает баскетбол, конечно, высокого уровня. Поздравляю, тем не менее, поздравляю команду Кремня с хорошей игрой, хорошей игрой. искренне на трибунах переживали за победу, держали кулаки. И считаю, сегодня команда Заслуживала победу. Почему в четвертой четверти уже не хватает не в первой игре, как понимаю, запаса? Ну, наверное, тренеры разберутся. Ну, наверное, все-таки не хватает личности для того, чтобы выигрывать таких мощных команд. А скажите, если сравнивать уровни, ну вы вот и тренировали в России и видите там баскетбол изнутри, все-таки там баскетбол высокого уровня, и здесь вот, и участники Суперлиги, можно ли сравнивать? В чем в чем различие? Выше, ниже уровня? Мне сегодня уже задавали вопросы, я считаю, что примерно равный уровень, если убрать иностранцев. То есть, ну, когда выходит команда Кубань, Краснодар, Локомотив, пять иностранцев, конечно. Уровень все решает, конечно, деньги. Ну, на мой взгляд, это не тот путь, который должен быть в баскетболе, когда наши ребята сидят, а иностранцы играют. Поэтому мне гораздо предпочтительнее смотреть на такой баскетбол, где все-таки решают украинские ребята и легионеры решают такое вспомогательного. Поэтому я считаю уровень, наверное, примерно равный, хотя, возможно, в России больше по количеству игроков, потому что все равно сеть более разветвленная. Ну и, на мой взгляд, юношеский баскетбол, конечно, развит посильнее. А скажите, вот ваша сейчас профессиональная биография, чем занимаетесь, кого тренируете? Хотелось бы все-таки узнать подробно. Я работаю сейчас в баскетбольном клубе «Олимп» города Новокуйбышевска. Под нас построили новый дворец спорта, под наш клуб шикарный паркет положили. Все условия для работы, начиная с маленьких детей и заканчивая ну, ребятами уже на выходе. И второй мой кусок работы – это дублирующий состав БК «Самары». Вот у нас первый тур в Ярославле, на следующей неделе выезжаем. В прошлом году мы стали третьими после ЦСКА и «Химок». То есть вот бронзовый призер чемпионата России. Вот на сегодня уровень моей работы. Скажите, вы много лет тренируете юноши, также вот Кременчук всегда забил его талантами. Виктор Кобзистый, президент БК Кремень, пытается сейчас собрать все местные таланты. Все-таки на ваш взгляд, чего не хватает сейчас украинскому баскетболу, дабы все-таки таланты оставались здесь, росли, не знаю, денег, мотивации у ребят, потому что тоже говорят, молодежь там больше сидит за компьютером, не интересуется спортом и тому подобное. Ну, к сожалению, должен констатировать, что мы с кабзистом немножко разминулись по времени. Если бы вот 13 лет назад мы встретились бы, он со своим напором организационным, я с тренерским, то, конечно, мы бы и тогда расшевелили бы баскетбол. Я-то почему и уехал, что не хватало такого лидера именно вот на этом участке. Что нужно? Ну, в принципе, рецепт простой. Это наличие тренеров, это материальная база и людской ресурс. Пацанов действительно в городе Кременчуге очень много. И способных много, и все. Материальная база, ну, худо-бедно есть. Проблема номер один, конечно, это... Как мягко сказать, чтобы не обидеть ребят, не отсутствие, наверное, но абсолютно слабая подготовка тренерских, тренер, тренер, тренерских кадров. И, к большому сожалению, я не вижу таких, таких, таких вот ребят, которые готовы бы учиться, работать. То есть дело не в деньгах, какие угодно деньги плати нашей профессии, но если тебе неинтересно это все, то толку не будет. Поэтому я даже не знаю, как советовать. Меня вытащили из другого государства, дали квартиру, что работай давай. Наверное, увидели во мне того человека, который выйти, потянет это все своей энергетикой. Поэтому пожелаю президенту клуба найти действительно таких людей или расшевелить тех тренеров, которые работают сейчас. Давайте пофантазируем, найдутся деньги, будут условия. И вот Виктор Кобзистый пригласит вас сюда поработать в Кремичек. Вы бы вернулись? Никогда не говори никогда. Никогда не говорю никогда. Но мне действительно очень хочется, чтобы у Виктора получилось все. Потому что я знаю его энергетику и как он болеет за баскетбол. И то, что он сделал за последние два сезона, конечно, я немысленно даже аплодирую. Могу поаплодировать по-настоящему. Поэтому пусть приглашает. Спасибо вам, удачи. Спасибо.